Ребята, всем привет! Наконец-то настало время, чтобы я еще какой-нибудь ролик запилил. Купил, подшипник ступичный. Что-то я подумал, всю ступицу в сборе с поворотным кулаком покупать слишком дорого. Если честно, я даже не интересовался ценами, но так вплотную не интересовался, на базар не ездил. Но где-то, вот, я думаю, 10 это минимум, наверное, будет, а то и выше. Еще неизвестно, в каком они все состоянии, да и ехать не хочется. Гудит он уже, я боюсь на нем ездить. Разбираю, как в прошлый раз, в прошлом видео. Снимаю шаровую опору, рулевой наконечник, потом что там еще, стойку стабилизатора, откручиваю гайку на гранате, снимаю все в сборе, ступичный вот этот узел, поворотный кулак, и заливаю его какой-нибудь ВДшкой. И до завтра уже оставляем. А завтра уже будем пытаться его выбить. Давайте начнем. Погнали. Вот, ребята, выбил я ступицу. Не составило особого труда, потому что подшипник. Нижняя обойма его осталась на ступице. Но придется сейчас аккуратненько ее как-то срезать болгарочкой и спиливать. Вот подшипничек, вот он. Вот стопорное колечко сейчас я отгинаю и выбиваю. Давайте, погнали.
Конечно, одному сложновато это все делать и держать, и бить. С этой стороны бью, короче. Сначала бил кувалдой, просто думал, блин, попаду, не попадаю. Побил все края. Вот этот классный такой сплав или там состав. Напильник его практически не берет. Я мучился в прошлый раз. Вот здесь вот тоже эти заусеницы наделал в прошлом видео. Еле снял, чтобы тут пыльничек одеть. Ну все. Вот нашел подшипничек старый. Ставлю вот так. Потом головку. И выбиваю. Одному неудобно снимать, а может быть вот так вот сейчас я. Давайте попробую. Главное, чтобы телефон не попал. Не ругайтесь, если будет шумно. Что это такое выпало? Это старый подшипник. Это этот верхний подшипник выпал. Они уже свое отслужили, да? Поэтому хоть бы что. Сейчас еще пойду поищу. Может быть, найду еще такой похожий на этот. Не пойдет, да? Этот большой уже все. А потом перемотаю это место. Даже жалко это. Что за подшипник? Не знаю, даже это с Гура, наверное, или... Не знаю даже откуда я его. Удобно тут так держать. Сейчас. Я помню, больше есть. Подшипники ломает, короче, такими ударами. Бесполезно. Вот так вот если. По нижней обойме. По внутренней обойме, если добить. Посмотрим сейчас. Да, неудобно одного держать. Ну вот, ребят, выбил я этот подшипник. Пришлось, конечно, помучиться. Сейчас я вам покажу, сколько я старых подшипников разбил. Смотрите, 3, наверное, что ли. Бам-бам, они все ломаются, а это все держит. Это видно, да? Вот он. Знаете, меня что смущает?
Я думаю, так они были же, да? А, они одинаковые, получается, подшипник. Знаете, я вскрыл вот эту, ну, как бы заглушку, да? И вот эту. Тут я не вижу никаких меток. Бывает же, да? Out или in. Или там, что там, как бывает. Exit, in. А, Б. Здесь такого нету. Похоже, он... Знаете, и в Ютубе я тоже смотрел. Похоже, там нету. Давайте скрывать я его не буду. Мне сказали, парни, 200%, что он подойдет. А на этом... Ого! Вообще не крутится. Так должно быть, что ли? Ничего себе. Интересно, он не смазывается же, да, он? У меня не видно, да? Металлические здесь заглушки. Октябрь 19 года. МАП 19 год. F 33047. 33047. Никаких пометок, ничего нету. Диаметр, ширина. Все, запрессовывать я буду завтра. Здесь ступицу я буду отпиливать. Внутренняя часть, да, осталась здесь. Уже на свежую голову. Смотрите, да, как она покоцана. Видно? Здесь вот тоже ее, видимо... А, зубилом, наверное, сбивали. Ее, наверное, вот так сбивали. Я, наверное, тоже попробую зубилом. Хотя бы прокрутить ее. Нет, значит, буду маленькой болгарочкой. Здесь седло чистенькое. Ну, конечно, я отшлифую здесь мелкой наждачкой. 120, может, какой. И пыльничек остался целый. Не пыльник, а этот. Да. У многих видел, что... Но я ее подровняю, когда уже все сделаю. Ну все, ребят, на сегодня, наверное, закончу. Для вас мгновение пролетит. Завтра продолжим. Всем добрый день. Следующий день настал, ребята. С утра занялся тем, что снимал вот эту вот ерунду. Нижнюю обойму. Не составило труда, только начал пилить. Пилил. Смотри, она зашевелилась. Ну, супер, думаю. Вот она вся ступица, в каком состоянии. Короче, сейчас я ее зачищаю. И приступаем к запрессовке. Вчера чуть-чуть пошоркал здесь. Блестит четко. Сейчас сделаю приспособу типа пресса. Почистим здесь и начнем забивать. Вроде бы все. А, еще у меня есть лайфхак один. Как набить смазки в этот подшипник. Сейчас я сделаю и вам покажу.
обрез пока, думаю, не стоит делать. Я сейчас попробую такого. Сейчас знаете, что я сделаю? Я принесу, у меня есть кусок шпалы. Ничего не стал это искать. И надо забить, чтобы кольцо стопорное, да, вышло. Паз для кольца. Чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Даже слышно, да, как он. Все. Переходим на хирургический стол. Идемте сюда. Так, это ложите. Видно, да, его здесь будет. Так, все, здесь залезло. Что-то здесь щель какая-то. Ну, по этой стороне вроде он залез. Все. Супер. Все, тогда мы ставим сейчас стопорное кольцо. Стопорное кольцо ставим, да? Стопорное кольцо. Я, знаете, что думаю? Не добить его. И, в принципе, тут все отлично. Нет, нормально. Короче, вставляем кольцо. Колечко вставляем. Угу. Его надо вставлять так же, как я и вытаскивал, да? Короче, давайте я кольцо поставлю, а потом уже продолжим. Короче, ступицу отшлифовал, намазал маслицем. И ее теперь нам надо... А, вот, смотрите, ребят, я резиночку взял от трубы, от 50-ки, от пластиковой, от сантехнической. А где молоток? Правда, я не вижу, где я. Как она заходит, не заходит. Идет вроде, да?
Вроде бы как все, да? Даже слышно, что он от земли теперь такой отскакивает. Угу. Все. Ну-ка. Странно, что он все равно, да, у него какой-то люфт. А, подшипник сломался. Подшипник сломался, да? Парни, короче, такая проблема. Ступицу начал забивать, а подшипник вот отсюда же. Подожди. Отсюда его забиваешь, ступицу, а она оттуда выпала. Подшипник выпал, прикиньте. Здесь вот этот белый вазелин, его надо убирать. Я что понял? Здесь это, смотрите, вот такие штуки есть. Вот они. Типа он закрытого типа, да? А я его начал, он, короче, упал, та часть, и вот эта заглушка выпала. Ее, короче, можно спокойно отверточкой подцепить, и вот эту всю фигню, вот белую, вот это белое, это не смазка, ребят, вот это. Это просто защита от влаги, это не смазка, ее надо убирать. Я думаю, знаете что, может быть это все и к лучшему, что она у меня сейчас развалилась. Тогда решим так, едем на базар и берем полностью вот этот кулак со ступицей в сборе. Будет дорого, но я думаю, что поищем. Есть места, где запчасти прям с Японии, с Германии приходят. Тогда берем и едем на базар.